Це більше з'являється проєктів для дітей, які обіцяють відкрити у вашій дитині таланти, а у майбутньому полегшити вступ до школи та університету. В ефірі програма Фабрика ідей сьогодні. Ми продовжуємо говорити про нові методи навчання. Отож, далі в ексклюзивному інтерв'ю спеціально для фабрики ідей автор школи образів розкаже, як працює унікальна методика. Дебати в школі донецькі освітяни експериментують із новими методами навчання. Декілька уроків вистачить, аби загострити свого язика, кажуть бувалі. А також дізнаєтеся про новий атракціон, який сконструювали харків'яни. Нова іграшка не лише розважить дитину, а паралельно розвиває силу волі та стратегічне мислення. Про все це просто та детально. Далі у програмі. Сьогодні школа має виховувати особистість не тільки спеціаліста. говорит американский ученый педагог российского походження Борис Фарбер. Он заснував уникальную методику навчання за допомогою образів. Школа, в общем-то, построена на методе, метод образов, который был создан в середине 70-х годов еще с одним одним коллегой профессором и, собственно, этот метод, он был использован потом в подготовке спортсменов Олимпийского резерва. Поскольку они все время на соревнованиях, им нужно сдавать экзамены и тесты всевозможные. И нет времени. Я беру учебники, которые есть, но не только. Ряд материалов, у меня есть группа профессоров, которые под моим руководством пишут эти материалы. Но они не пишут, как решать. Нигде нет, как решать. И здесь есть задачи. Задачи есть. То есть, вот, например, если взять эти те материалы и без, вот, без э, ну, моего сопровождения, они просто мертворожденные. То есть мы обучаем мыслить, а не вот, нагружаем всяким мусором. Мирабо, такой древнегреческий философ. Он говорил, они мусорный ящик нечего набивать всяким мусором. Вот. С моей точки зрения, минимальное количество информации для запоминания и максимальное для того, чтобы было мышление. Вот это вот наш... Наш, и это остается навсегда. Идея метода образа выникла у доктора Фарбера еще у 70-х годах минулого столетия. На тот момент он жив и работал еще в России. Надыхнула до разработки теория решения вынахидницких задач Альтшулера. И мой учитель, вот Альтшулер, что он сделал? Он создал а, теорию ТРИЗ, называется. И проанализировал все патенты мира. Оказывается, из миллионов патентов мира существует только 40 способов создания любого патента. Только 40. 41 никто не нашел. Это называется 40 основных приемов устранения технических противоречий. Значит, оказывается, если понимать, например, эти приемы и понимать законы развития систем, то можно делать изобретение в любых областях. И вот эти 40 приемов, которые он использовал для создания патентов, они использованы В методі образу на даний момент школа Фарбера користується популярністю серед американців. Деяким доводиться роками чекати, аби потрапити на заняття до професора. Про результати навчання говорять факти. Кожен випускник, навіть із діагнозом затримки психологічного розвитку, стовідсотково вступає до вишу. І от я взяв і кілька чоловік, А є такий тест для поступлення в елітний хайскул хай це вищі школи і джунір хайску це срі. школы. И вот эти вот, э, как бы, куку -ку их называют, да, иногда между собой ребята, они очень толковые ребята на самом деле, просто ими никто не занимался, и все поступили. Я взял эксперимент, взял своего семиклассника, так, своего семиклассника, которого я подготовил, и посадил в группу 11 класса школы Нью-Йорка, это одна из самых таких престижных школ в Нью-Йорке, считается Стайвенсом, 11 класс, и дал им тест. 11 классный. Так, вот этот вот эти специалисты, из, которые уже проучились, почти что заканчивают, почти что идут в колледж, они получили 640 где-то в среднем. А вот этот классник 790 из 800. Причем никто не видел тест. Тест, ну, естественно, я для шестых экспериментов, все новое. работает с песнями. За три месяца мы давали программу нескольких лет колледжа. И они все нашли потом работу. Методика навчання за допомогою образів запатентована, а сам автор за неї отримав номінацію педагога року у Нью-Йорку». На даний момент школа образів функціонує лише у Сполучених Штатах, проте доктор Фарбер розмірковує над тим, щоб відкрити подібні школи і на інших континентах.